Христос народився. Христос народився. Ибо младенец родился нам, сын дан нам. Такое название проповеди. Сегодня мы будем вникать в Слово Божье, будем радоваться рождению Христа. Я надеюсь, что это время будет благословением для каждого сердца. На самом деле сегодня уже было много благословений на богослужение. Не знаю, как вы, я когда смотрел, когда дети пели, когда стихи рассказывали, прославление как нас вело как Володя какие-то слова подбирал, и это было просто невероятно радостно в этот день слышать это, видеть, и слава Христу. У нас мы непростые времена живем. Даже сегодня ночью в Украине было очень тяжело. Я звонил своей маме, она говорит, что она простояла практически всю ночь, одетая с сумкой в коридоре. Они живут в военном городке, и ну, там периодически летит там либо мимо, либо туда. И я знаю, что очень многие ощущают так же себя. А кто-то намного тяжелее, кто уже может быть пострадал, жилья нет и так далее. Или близких потерял. Но нам нужно ловить эти мгновения. Мгновения, которые есть здесь и сейчас. И радоваться этому. Ибо младенец родился нам, сын да нам. Прогуливаясь по улицам Нидерландов, мы погружаемся, независимо от того, в каком поселке мы или городке живем, погружаемся в такую праздничную атмосферу периода Рождества. Украшенные дома звучат рождественские мелодии, иногда где-то ходят музыканты. Люди дарят друг другу подарки, подписывают открытки. Нидерландцы очень любят это огоньки везде горят, семьи ужинают вместе, даже можно видеть, как в 6 часов вечера нидерландцы любят за одним столом ужинать, и рождественский ужин это особенный. В церкви может стоять невероятно красивый рождественский вертеп, ослик, овечка, младенец в яслях, пастушки, хор ангелов, мудрецы, свечи, невозможно отвести взгляд. И, друзья, очень легко начать думать о Рождестве просто как о таком милом, душевном, теплом семейном празднике, который плавно-плавно так перетекает в Новый год. Елки, потом фейерверки, ольве, песни, пляски, просмотры любимых фильмов. Но, друзья, на самом деле Рождество это радикальное послание Бога, которое относится к каждому из нас. Поэтому нам важно в Рождестве увидеть больше, чем просто душевный семейный праздник. Рождество – это событие, какое каждое человеческое сердце делает ответственным за уже совершенное Богом. То есть Бог уже что-то совершил, и сейчас каждое сердце наше ответственно, как мы на это реагируем. И неправильная реакция на Рождество, то есть может быть это игнорирование Рождества, безразличие, неверие, несерьезное отношение, имеет трагические последствия для каждой души человека. Мы рассмотрим глубину небесной тайны Рождества, и воли Бога, который несет нам радостную весть. Мы с вами вернемся примерно 2700 лет назад. Мы прочитаем пророчество, которое было сказано Исаи за 700 лет до рождения Христа. Пророк Исаия – это пример верности Бога, как вы знаете, мужества в служении и провозглашения надежды через спасение, через Господа Христа. Исаия считается пророком, связывающим ветки и Новый Заветы, благодаря ясным указаниям на Христа. В Новом Завете слова пророка цитируются более 60 раз. Прочитаем 9 глава Исаия, книга 2 по 7 стих. Народ, ходящий во тьме, увидит свет великий, на живущих в стране тени смертной свет воссияет. Ты умножишь народ, увеличишь радость его. Он будет веселиться пред тобою, как веселятся во время жатвы. Во время жатвы очень сильно веселятся, когда хороший урожай. Как радуются при разделе добычи. Ибо ярмо, тяготившее его, и жезл, поражавший его, и трость притеснителя, его ты сокрушишь, как в день Мадиама. День Мадиава – это события, описанные в книге Судей, когда Господь дал победу израильтянам над кочевым народом. Ибо всякая обувь о, война во время брани и одежда, обогренная кровью, будут отданы на сожжение в пищу огню. Ибо младенец родился нам, сын дан нам, владычество на раменах его, и нарекут имя ему чудный советник, Бог крепкий, Отец вечности, князь мира. Умножение владычества его и мира нет предела на престоле Давида и в царстве его, чтобы ему утвердить его и укрепить его судом и правдою отныне и до века. Ревность Господа Саваофа соделает это. Друзья, мы рассмотрим сегодня с вами Божье откровение, пророчество о Рождестве, с этого текста Ветхого Завета. И будем читать стих за стихом и разбирать. Второй стих. Народ, ходящий во тьме, увидит свет великий на живущих в стране тени смертной. Тени смертной, где нет света Божьего присутствия, как присподне. Имеется в виду свет воссияет. В земную тьму пришел великий свет. Весь этот мир Бог называет тьмой после греха падения Адама и Евы. Народ погряз в идопоклонстве, суверия. особенно это касалось Галилеи, которая соседствовала с языческими народами тогда. И Божий Сын родился в этом мире с ясной целью и заданием от Бога Отца. Он принес себе свет для тех кто ходит в стране тени смертной. Иисус сказал, я свет миру, кто последует за мной, тот не будет ходить во тьме, но будет иметь свет жизни. Это Евангелие от Иоанна, 8 глава, 12 стих. И, друзья, кроме Иисуса нет другого света. Есть иногда какие-то лучики, которые нас манят, может быть, но другого света нет которая может просветить человека и дать ему объективное понимание реальности, вообще о правде жизни. В этом мире дьявол поменял все ценники. То, что на самом деле ценно, он обесценил. Ты что, святоша? Можно услышать фразу. Тебе 18, и ты еще не имела интимных отношений? А то, что не имеет ценности в глазах Божьих, дьявол вознес на пьедестал. Ты должен гордиться собой. Люби себя сильнее. Ну, ты недолюбленный. Повысь свою самооценку. Или пей, гуляй, веселись, потому что завтра ты умрешь. Ну, возьми из жизни все. Такое можно часто услышать в этом мире. И люди живут так. И после праздников могут еще очень много рассказывать, как удалось погулять и какие приключения попали. Или с кем проснулся утром. Рождество раскрывает ужасное состояние нашего мира. И каждого человека. Если Богу пришлось посылать к нам своего сына, представьте, в каком состоянии мы люди. Вот Иоанна, 3 глава, 16 стих. «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал сына своего единородного, дабы всякий верующий в него не погиб, но имел жизнь вечную». Понимаем ли мы, что весь мир во тьме, и наша собственная душа всегда в опасности? Видеть ли вы, что во Христе свет для вашей жизни? Период Рождества это тот момент, когда можно об этом более активно думать, размышлять. Читаем дальше. Ты умножишь народ, увеличишь радость Его, то есть радость станет больше. Он будет веселиться пред Тобою, как веселятся во время жатвы, как радуются при разделе добычи. Второе, на чем я хотел бы поставить внимание, это то, что новорожденный, он умножит свой народ. Рождество провозглашает заинтересованность Бога в искуплении и спасении тех, кто погибает. Иисус, Он ищет людей. Ищет людей, сломленных духом, не самодовольных. И этот мир, этот мир, на который мы смотрим, он существует пока еще по одной причине. Сын собирает своих овец. И здесь Нидерланды собирают своих овец. Работает сердцами людей. И когда Евангелие будет возвещено по, всем, по всему миру, всем народам, тогда придет конец. Рождество это поиск Бога. Тебя. Слышишь ли ты голос пастора, который говорит тебе, оставь все и пойди, пойди за мной. Божий Сын увеличит радость. Мир сейчас переполнен радостью, но не той, что нужна часто. Люди избегают правды о, своей, о своем сердце. И находят варианты, как можно развлечься, порадоваться. Но если мира с Богом нет, настоящей радости не будет. Есть такая фраза, живот может болеть от смеха, а сердце плакать. Рождество ⁇ это умножение радости. Но для тех, кто поверил Сыну и Отцу, Христос умер на кресте и принес нам свободу. Мы получаем то, что не должны иметь. Все наши грехи упали на него, чтобы поблагодать и освободить нас. Иисус принес радость вообще другого качества. Это радость от примирения с Богом. Это радость вдохновляет нас жить, любить, прощать, когда нет сил прощать. Как Христос простил нас. Друзья, если так вот по-честному посмотреть, каждый на себя посмотрит, то мы знаем, что мы недостойны любви Христа. Но Христос говорит, что ты недостойный, но я пришел с небес, чтобы стать твоим, и чтобы ты стал моим. И эти его нежные объятия забирают всю печаль с нашей души. И нам хочется жить. Почему? Потому что ты не один. Он с тобой. Дальше читаем. Ибо ермо, тяготившее его, в те времена ермо это упряжка, такая тяжелая, деревянная, на шее у животных. То есть там несколько животных вот могли идти, у них такие упряжки деревянные. А даже тут есть, она поломанная и жезл, поражавший его, и трость притеснителя его ты сокрушишь, как день Мадиама. Христос сломал ярмо тяжести и принес свободу. Бог не забыл про нас. И Сын пришел решить то, что мы сами не способны решить. Мы можем часто думать, что мы можем что-то порешать, но вот эту задачу мы не способны на Пасху невиновный по воле Отца и добровольно поднялся на крест и выпил чашу гнева Божьего вместо нас. Вот почему нет осуждения тем, кто верит. Это плата за все беззакония. Кровь невинного сделала нас невиновными. И поэтому благодаря заместительной жертве Христа Бог обнимает и принимает нас. Ибо всякая обувь воина во время брани и одежда, обогренная кровью, будут отданы на сожжение в пищу огню. Всякую вражду Бог заменит на мир. Смотрите, человек со времен грехопадения, он воюет. И если нет мира с Богом в сердце, то все вокруг враги. Вражда живет в сердце каждого человека. Интересно, кстати, вот даже когда-то смотрел одну аналитику, в каждой, в каждой стране проводили опросы, и все в каждой стране называли категории врагов своих соседей, страны, которые рядышком. Вот те, что подальше страны, они уже как-то не рассматривали их врагами. Вражда живет в сердце каждого человека. Иисус родился, чтобы вся вражда этого мира кинулась на Него. И своим детям духовным дать настоящий мир. Иисус пролил кровь, чтобы остановить вражду в наших с вами сердцах. И на Рождество Бог протягивает руку и говорит, примирись со мной, Влад, или примирись со мной, Светлана, или примирись со мной, Александр. Ибо младенец родился нам, Сын дан нам, владычество на раменах, на плечах Его. И нарекут Ему имя, чудный, советник, Бог крепкий, Отец вечности, князь мира. Наибольший дар, данный нам Богом, это Его Сын. Первая часть этой фразы говорит о человеческой природе Христа, а вторая о Его божественной природе. Бог дал самое ценное, что он имел. Это говорит о его любви и намерениях. И он самый мудрый наставник. Он способен помочь прожить нам достойно эту жизнь. Без него мы недостойно можем прожить эту жизнь. Он тот, за кем безопасно и уверенно можно идти. Он не имеет начала и окончания. Потому что он сам есть начало и окончание всего существующего в этом мире. Он из ничего сотворил весь мир. Он вечный. И будучи вечным, он дает вечную жизнь тем, ну важное замечание, кто верит в него. Единство с ним означает, друзья, единство с ним означает введение в вечность. Он Отец Вечности. И только в Нем Душа способна иметь мир. Он Князь Мира. Нам важно преодолеть собственное неверие в Божью доброту, особенно в таких тяжелых обстоятельствах, находятся украинцы, и принять Его искреннюю заботу о нашей душе. Часто раненной душе. Многие из нас имеют не, не один шрам на душе. Иногда от самых близких людей. Сын пришел в этот мир нас обнять и никогда не отпускать нас со своих любящих объятий. И это должно касаться нашего сердца и должно плавить наше сердце. Все, что нужно для нашей души, подарено на Рождество и положено с небес в ясли. Читаем дальше. Умножению владычества его и мира нет предела на престоле Давида. Он является потомком Давида. И в царстве его, чтобы ему утвердить его и укрепить его судом и правду отныне и до века. На Рождество родился вечный царь Божьего царства. Он сел на трон во веки. И при его правлении настанут времена добрых и радикальных изменений, которые сейчас начались в сердцах тех, кто покорился ему. Не все покорились еще. Царство небесное начинается в нас. Иисус идеальный царь, которого Бог обещал своему народу, который правят. Не, не так, как цари в этом мире, а которые правят через веру, любовь и благодать своих детей. Царство Божие – это самое мощное царство в этом мире. Оно пропитывает все народы. И во всех народах есть дети, которые его знают, дети Божьи, которые его знают, которые поклоняются ему, проповедуют Евангелие, и утверждают это Божье Царство. Царство Христа несет мир тем, кто покоряется Ему. Престол Христа утверждается праведностью, и поэтому гражданин небес достойно должен являть невидимое Царство в видимом мире, в котором каждый живем мы с вами. Это бывает очень сложно. Когда-то все царства и все империи исчезнут. все царства и все империи исчезнут в этом мире. И останется только его вечная и небесная страна. И у нас есть единственное верное решение. Всю свою жизнь вкладывать в его непоколебимое вечное царство. Ревность Господа Саваофа сделает это. Ревность Отца – причина и гарантия нашей победы, друзья. Не в нас. То, что Он обещал, Он сделает. Ревность стоит за Его Словом. Каждое Его Слово есть на нашей основой для всех наших шагов по жизни. В яслях Бог положил камень преткновения. Одни об него разобьются – а другие будут строить на нем всю свою жизнь. И Рождество, оно поднимает всегда вопрос идентичности человека. Покорился ли ты Евангелию или пренебрег им? Ты веришь Богу и Сыну или своим фантазиям? Сегодня очень важный момент для каждого сердца – Важно определиться в своем отношении к Рождеству. Что Рождество для вас? Бог ставит вопрос перед тобой, за кого ты считаешь Иисуса Христа? Покорился ли ты рожденному, умершему на кресте и воскресшему? Друзья, важно довериться Божьему Сыну и получить вечный покой и земную радость. И этот шаг веры, он избавляет нас от всех опор собственной гордости. Хотя мы периодически можем подставлять, но при правильном наставлении Словом Божьим эти опоры падают. Сделайте этот шаг веры, кто еще не сделал. Любите Бога и людей. Живите радикально во славу Христа, чтобы Царство Божие росло. Сын пришел, чтобы Царство с небес спустилось на землю. Имя Божие прославлялось. И воля Божия исполнялась через его людей. Простых христиан. Если вы еще свое утверждаете царство. Если вы еще не его, бегите к новорожденному. В яслях ваша жизнь. Там подарок неба, который способен все изменить. И нашу голодную душу. Насытить хлебом с небес. Аминь.